Господи и Владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не дажд ми. Дух же целомудрия, смиренно мудрия, терпения и любви даруй ми рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения, и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Книга притчей Соломоновых. Сын мой, наставления моего не забывай, и заповеди мои да хранит сердце твое. Ибо долготы дней, лет жизни и мира они приложат тебе. Милость и истина да не оставляют тебя, обвяжи ими шею твою, напиши их на скрижали сердца твоего, и обретешь милость и благоволение в очах Бога и людей. Надейся на Господа всем сердцем твоим, и не полагайся на разум твой. Во всех путях твоих познавай его, и он направит стези твои. Не будь мудрецом в глазах твоих, бойся Господа и удаляйся от зла. Это будет здравием для тела твоего и питанием для костей твоих. Чти Господа от имения твоего и от начатков всех прибытков твоих. И наполнятся житницы твои до избытка, и точила твои будут переливаться новым вином. Наказание Господня, сын мой, не отвергай и не тяготись обличением его. Ибо кого любит Господь, того наказывает, и благоволит к тому, как отец к сыну своему. Блажен человек, который снискал мудрость, и человек, который приобрел разум. Потому что приобретение ее лучше приобретения серебра, и прибыли от нее больше, нежели от золота. Она дороже драгоценных камней. Никакое зло не может противиться ей. Она хорошо известна всем приближающимся к ней. И ничто из желаемого тобою не сравнится с нею. Долгоденствие в правой руке ее, а в левой у нее богатство и слава. Из уст ее выходит правда. Закон и милость она на языке носит. Пути ее, пути приятные, и все стези ее мирные. Она — древо жизни для тех, которые приобретают ее, и блаженны, которые сохраняют ее. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши. Имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога истинно, от Бога истинно, рожденно, несотворенно, единосущно Отцу, им же вся быша, нас ради человека и нашего ради спасения, сшедшего с небес, и воплотившегося Духа Свята, и Марии Девы, и вочеловечшегося, распятого же заны при Понтийском Пилате, и страдавшего, и погребенно, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, Его же Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа, животворящего, иже от Отца исходящего, иже со Отцем и Сыном споклоняемо и славимо, глаголовшего пророки, во едину святую соборную и апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. На Тя, Господи, уповаю, да не постыжуся вовек, правдой Твоей избави мя и изми мя, преклони ко мне ухо Твое, скорей изъяти мя, будем и Бога защитителя, и в дом прибежища еже спасти мя, яко держава моя и прибежище мое, еси Ты, и имени Твоего ради наставишь мя и припитаешь мя, изведешь мя от сети сия и ужас крышами, яко Ты еси защититель мой, Господи, в руцы Твои предложу дух мой, избавил меня си, Господи Боже истины, возненавиделась и хранящие суеты вообще, аж же на Господа уповах, возрадуюся и возвеселюся о милости Твоей, яко презрелась и на смирение мое, спаслась и от нужд душу мою, и неси меня затворил в руках вражии, поставилась и на пространне нози мои, помилуй меня, Господи, яко скорблю, смятися ярости и око мое, душа моя и утроба моя, яко исчезе болезни живот мой, и лето мое воздыхание, изнеможе нищетою крепость моя, и кости моя смятошася, от всех враг моих бы поношение соседа моим взяло, и страх знаемый моим, видящий мя вон бежаша от меня, забвен бых, яко мерт от сердца бых, яко сосуд погублен, яко слыша гождение многих живущих окрест, нигда собратися им вкупе на мя, прияти душу мою совещаша, аж же на Тя, Господи, упала грех, Ты си Бог мой, в руку Твоей жребии мои, избави меня из руки враг моих и отгонящих мя, просвети лице Твое на раба Твоего, спаси меня милостью Твоею. Господи, да не постыжуся, яко призвах Тя, да постыдятся нечестивые и снидут в ад. Немы да будут устны льстивые, глаголющие на праведного беззаконие, гордынею и уничижением. Коль многое множество благости Твоей, Господи, юже скрылось и боящимся Тебе, соделалось и уповающим на Тя пред сыны человеческими. Скрыши их в тайне лица Твоего от мятежа человеческого, покрыши их крови от пререкания язык. Благословен Господь, яко удиви милость Своего граде ограждения, а жерех во иступлении моем отвержен есть от лица очию Твоею. Сего ради услышалось и глас молитвы моей я, нигда возва к Тебе. Возлюбите Господа все преподобнее Его, яко истины взыскает Господь и воздает излиши творящим гордыню. Мужайтесь и докрепится сердце ваше, все уповающие на Господа. Господи, прибежище было си нам в род и род, прежде даже горам не быть и создатися земли и вселенней, и от века и до века Ты еси, не отврати человека во смирение, и рекл еси, обратитеся сынами человечести, яко тысяча лет пред очима Твоима, Господи, яко день вчерашний, и же мимо иди стража ночная, уничижений лето будут утро, яко трава мимо иди, утро процветет и приедет, на вечер отпадет, ожестеет и искнет. Яко исчезохом гневом Твоим и яростью Твоей смутихомся,
положи на себе беззаконие наше пред Тобою, век наш просвещение лица Твоего, яко все дни наши оскудеша и гневом Твоим исчезохом, лето наше, яко паучина паучахуся, дни лет наших ниже 70 лет, аще же в силах 80 лет, и множая их труд и болезнь, яко прииди кротость, наны накажемся, кто весь державу гнева Твоего, и от страха Твоего ярость Твою исчести, десницу Твою таков скажи мне, окованное сердце мудрости, обратися, Господи, доколе и умолен буди на рабы Твоя, исполнихомся за утро милости Твоя, Господи, и возрадовахомся и возвеселихомся, во вся дни наша возвеселихомся за дни вняже смирил ныси, лето вняже видихом злая, и призри на рабы Твои и на дела Твоя, и настави сыны их, и будет светлость Господа Бога нашего на нас, и дела рук наших исправи на нас, и дело рук наших исправи. Живы в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворице, речет Господи, ви заступник мой сей, прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него, яко то избавите от сети ловчие, словесе мятежно, плещма своима осенит тя и под крыле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его, не убоишися от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны Твоей, а тысяча и тьма одесную Тебе, к Тебе же не приближится, обаче очима Твоим осмотришь, и воздаяние грешника узришь. Яко Ты, Господи, упование мое вышнего положилось и прибежище Твое, не приедет к Тебе зло и рано не приближится телеси Твоему, яко ангелам своим заповесть о Тебе, сохраните Тя во всех путях Твоих, на руках возьмут Тя, да никогда приткнешь камень ногу Твою, на аспиды Василиска наступишь и попереши льва и змея, яко на мя уповай и избавлю и, покрыю, яко познай имя Мое, воззовет ко мне и услыши Его, с Ним есть в скорби, измуй Его и прославлю Его, долготою дни исполню Его, и явлю Ему спасение Мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Благо есть исповедайтеся, Господи, и пейте имени Твоему Вышнее, возвещайте за утро милость Твою и истину Твою на всякую ночь, в десятиструнном псалтире с песнею в гуслях, яко возвеселил меси, Господи, в творении Твоем и в делях руку Твою возрадуюся, яко возвеличившися дела Твоя, Господи, зело углубившися помышления Твоя, муж безумен не познает, и не разумив, не разумеет сих, внегда прозябоша грешница, яко трава, и проникоша вседелающие беззаконие, яко да потребятся век века. Ты же вышний во век, Господи, яко се врази Твои, Господи, яко се врази Твои погибнут, и разыдутся вседелающие беззаконие, и вознесется, яко единорога, рог мой, и старость моя в елее мастите, и воздре око мое на враги мои, и восстающие на мя лукавнующие услышат ухо мое. Праведник, яко финикс процветет, яко кедра и живливание умножится, насаждение в дому Господне во дворе Бога нашего процветут. Еще умножится в старости мастите и благоприемлющи будут, да возвестят, яко прав Господь Бог наш, и несть неправды в нем. Милость и суд воспою Тебе, Господи, пою и разумею в пути непорочнее, когда приедешь ко мне, прихождах в незлобе сердца моего посреди дома моего, не предлагах пред очима моим и весь законопреступную, творящее преступление возненавидях, не прильпи мне сердце строптиво, уклоняющегося от меня лукавого не познах, а клеветающего тай искреннего своего сего изгонях, гордым оком и несытым сердцем сим не идях, очи мои на верные земли, посаждайте я со мною, ходя по пути непорочно всеми служаше, не живяши посреди дома моего, творя гордыню, глаголы неправедно не справляши пред очима моима, воутре избивав вся грешная земли, еже потребить от града Господня вся делающая беззаконие. Исповедайтеся, Господи, яко благ, яко век милость Его, да речет убо дом Израилев, яко благ, яко век милость Его, да речет убо дом Аарон, яко благ, яко век милость Его, да рекут убо все боящиеся Господа, яко благ, яко век милость Его,
от скорби призвал Господа и услыши меня в пространство. Господь мне помощник, и не убоюсь, что сотворит мне человек. Господь мне помощник, и аз воззрю на враги моя. Благо есть надеяться на Господа, нежели надеяться на человека. Благо есть уповать на Господа, нежели уповать на князя. Все языцы обыдошами, именем Господним противлягся им. Обышедши обыдошами, именем Господним противлягся им. Обыдошами, яко пчелы сот, и разгоревшийся, яко огонь в тернии, именем Господним противлягся им. Отриновен превратихся пасти, и Господь прият мя. Крепость моя и пение мое, Господь, и быть мне во спасение. Глаз радости и спасения в селениях праведных. Десница Господня сотвори силу, десница Господня вознесе мя. Десница Господня сотвори силу, не умру, но жив буду и повем дела Господня. Наказуя, наказамя Господь, смерти же не предадемя. Отверзите мне врата правды, вшед в ня, исповемся Господи. Сия врата Господня, праведнее внидут в ня. Исповемся Тебе, яко услышал меси, и был исими во спасение. Камень Его же небрегожий зиждущий, сей бысь во главу угла. От Господа бысь сей, и есть день в очистях наших. Сей день Его же сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся войн. О Господи, спаси же, о Господи, поспеши же. Благословен гряды во имя Господня, благословихом вы из дома Господня. Бог Господь, явись о нам, составите праздник во очищающих дорог алтаревых. Бог мой, си ты, и исповемся тебе. Бог мой, си ты, и вознесу тебя. Исповемся тебе, яко услышал меси, и был еси мне во спасение. Исповедайтеся Господи, яко благ, яко век милость Его. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Благодарим Тебя, Господи, Боже наш, спасение наших, яко вся творишь во благодеяние жизни нашей, яко упокоилась и нас в пришедшем ночном времени, и воздвилась и нас от ложей наших, и поставилась и нас в поклонении честного и славного имени Твоего. Тем же молимся Тебе, Господи, дашь нам благодать и силу, да сподобимся Тебе петь разумно, и молитесь непрестанно, и выну к Тебе зреть и Спасителю и благодетелю наших душ, страхом и трепетом свое спасение действующее. Услыши уба и помилуй, благоутробни нас, сокруши под ноги наши невидимые ратники и враги, прими я же по силе нашей благодарения, дашь нам благодать и силу в отверзении уст наших, и научи нас оправданием Твоим, яко что помолимся, яко подобает и невемые, аще не Ты, Господи, Духом Твоим святым наставишены, аще же что согрешихом даже до настоящего часа, словом или делом или помышлением, волею или неволею, ослаби, оставя, прости. Аще бы беззаконие надреши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебя очищение есть, у Тебе избавление. Ты си един свят, помощник крепкий и защитель жизни нашей, и Тебя благословим во все веки. Аминь.
убийство производением бых убийцы совести душевней, оживив плоть и воевав на ню лукавыми моими деяниями. А великий Иисусе, не уподобишься правде, дара тебе приятно не принесу когда, ни деяния божественного, ни жертвы чистые, ни жития непорочного. Я покаян, и мы, души окаянные, всех содеятелей деяния скверные, и жертву порочную, и непотребное житие принесок он вкупе, тем же и осудит он вся. Прение статель живо создав, вложил еси мне плоть и кости, и дыхание, и жизнь. Но, о Творче мой, избавителю мой и судье, кающийся, прими имя. Извещаю ти спасе грехи, я же содея и души, и тело моего язвы, я же внутрь убийственные помыслы, разбойнический намяк возложиша. Аще и согреши спасе, но верь, яко человека любит еси, наказующий милостивно и милосердующий тепле, слезящий зрищи и притекающий я к отец, призывая блудного. Пресущная Троице, поединице поклоняемая, возьми бремя от меня, тяжкое греховное, и яко благоутробно дашь мне слезы умиления. Богородице, надежде и предательство тебе поющий, возьми время от мне тяжкое греховное, и яко владычице чистое, кающийся, прими меня. Боже, ты покровитель и смело спасение, сень мой Боги прославлю я. Сшиваша кожные ризы грех мне, обнажив имя первые богатканные одежды. Облажен есть одеянием студа, якоже листвием смоковны, в обличении моих самовластных страстей. Oh.
одіягся в срамную ризу, и окровавленную скудну, течением страстного и любосластного живота. Впадов в страстную пагубу и в вещественную тлю, и оттоле до ныне враг мне осаждает. Любе вечное и любоименное житие невоздержанием спасе предпочет ныне тяжким бременем облаженье семя. Украсив плотский образ скверных помышлений различным облажением, и осуждаюся. Внешним прилежно благоукрашением, единим попекомся, внутреннюю презрев богообразную скинию. Погребов первого образа доброту спасе, страстьми, юже як иногда травку взыскав, обрящи. Согреши, як уже блудница в опиюте, един согреши в тебе, яко мира прими спасе, и моя слезы. Очисти, яко же мытарь вопиюте спаси, очисти мя. Никто же бо сущих из Адама, яко же аз согреших тебе. Единого тя в триех лицах, Бога всех пою, Отца и Сына, и Духа Святого. Пречистая Богородица Дева, едина всепетая, моли прилежно, во еже спасти. Источник живота стяжа в тебе, смерти низложителя, и вопиюте от сердца моего прежде конца, согреши, очисти и спаси мя. Согреши, Господи, согреши в тебе, очисти мя, несть Бог, иже кто согрешив человеце, его же не превзыдов прегрешений. Аминь.
приной спасе, блудодействовавшие подража, о ненасредствовах осуждения, в потопе погружения. Хама онага душе, отце убийца подражавший, срама не покрыла еси искреннего, вспять зря возвратившийся. Запаление якоже лод, бегай душе моя, бегай греха, бегай Содома и Гоморры, бегай пламени всякого бессловесного желания. Помилуй, Господи, помилуй мя во пьюти, егда приидеши с ангелы Твоими, воздати всем по достоянию деяний. Троице простая, несозданная, безначальное естество, в Троице пиваемое ипостаси, спасины, верою поклоняющихся, державе Твое. От Отца безлетно Сына, в лето Богородительнице, не искуса мужно родила еси, странное чудо, пребываешь дева, но ящи. Огради мя, Господи, силою честного и животворящего Твоего креста, и сохрани мя от всякого зла, ненавидящих и обидящих нас, прости, Господи, человеколюбче, благотворящим благосотвори, братьям и сродникам нашим дару, яжека спасение прошение и жизнь вечную, в немощах сущей посети исцеление даруй, и же на море управи, путешествующим спутешествуй, служащим, милующим нас грехов оставления даруй, заповедавших нам недостойным, молитесь о них, помилуй повелицей Твоей милости, помяни, Господи, прежде усопших отец и братьев наших, и упокой их, и где же пресечают свет лица Твоего, помяни, Господи, братьев наших плененных, и избави я от всякого обстояния, помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и дашь им яже ко спасению прошения и жизнь вечную, помяни, Господи, нас, смиренных и грешных, и недостойный раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами Пречистой Владычицы нашей Богородицы и Пресно Девы Марии и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу во Святей Троице, единому славимому и поклоняемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся мои грехи, я же содей их во вся дни живота моего, и на всякий час, и в настоящее время, и в пришедшие дни и ночи, делом, словом, помышлением, объедением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, ленностью, прикословием,
непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, шилоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствами, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи, душевными вкупе и телесными, ими же Тебе, Бога моего и Творца прогневах, и ближнего моего о неправдовах, о сих жалея винно себе, Тебе, Богу моему, представляю и имею волю каятися, точию, Господи Божий мой, помози мне, со слезами смиренно молю Тя, пришедшее же согрешение мое милосердием Твоим прости мне и разреши от всех сих, я же из глаголов пред Тобою, яко благ и человеколюбец. Достойно есть, яко воистину блажите Тя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без исления Богослова родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Святейший Владыка, благослови. Молитвами святых, Отец наш, и Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. В руце Твои, Господи Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой, Ты же мя благослови, Ты мя помилуй, и живот вечный даруй мне. Аминь.